Доброго всем времени суток! Вас приветствует торговая марка Alltech. Вы смотрите видеообзор комплекта GSM сигнализации GSM Kit T. Данный комплект идеально подойдет для охраны квартиры, гаража, магазина, дачи или офиса. Одним из плюсов данного комплекта является простота установки, с которой может справиться даже школьник. Итак, рассмотрим комплектацию. Комплект GSM Kit T состоит из подробной инструкции на русском языке, центрального блока управления с крепежным элементом, беспроводного датчика движения с крепежными элементами и батарейками. Беспроводного датчика открывания двери или окна. Два брелка дистанционного управления. Проводная сирена. Блок питания. Существует возможность доукомплектации. В системе можно подключить две проводные зоны и 120 беспроводных зон. Центральный блок управления с клавиатурой и жидкокристаллическим цветным экраном. Со встроенным GSM модулем, куда вставляется SIM-карта любого мобильного оператора, покрытие которого есть у вас на объекте. Не забудьте перед установкой SIM-карты удалить пин-код. Добро пожаловать в систему сигнализации. А встроенный аккумулятор при пропадении электричества позволит автономно продолжить работу сигнализации до 6 часов, а вам будет отправлено смс-уведомление об этой проблеме. Беспроводной инфракрасный датчик движения предназначен для обнаружения движения человека. Крепится к потолку или на стену. Оптимальная высота крепления 2 метра 20 сантиметров. И угол наклона 90 градусов. Дальность обнаружения 8 метров. Беспроводной датчик открывания. Этот датчик крепится на дверь или окно с помощью двухстороннего скотча и срабатывает при удалении датчика друг от друга на расстоянии более 1 сантиметра. Проводная сирена довольно громкая. Она поможет напугать непрошенных гостей или даст сигнал вашим соседям. Сирену при желании можно отключить. Брелки для дистанционного управления сигнализацией.
очень просты в эксплуатации. Нажимаете на одну кнопку – объект под охраной, на другую – снят с охраны. Еще есть кнопка частичной постановки и кнопка тревоги. Комплект GSM сигнализации Kit T торговой марки Alltech – отличное решение для надежной безопасности вашего имущества.